Дианочка, что-то ты мне совсем не нравишься. Давай-ка собираться, поедем к врачу. Шапочка, носочки и соска. Здравствуйте, доктор, а вот и мы. Здравствуйте, здравствуйте. Рассказывайте, как ваши дела? Да все вроде хорошо, но последние 2 дня моя Дианочка стала очень сильно кашлять. Посмотрите ее, пожалуйста. Малышка, дай-ка мне свою пустышку, я посмотрю твое горлышко. Угу. Теперь проверю ушки. 1, 2. Сейчас померим температуру. 37. Все ясно. Ну что, доктор, что с моей доченькой? Подождите, осмотр еще не закончен. Померим давление и послушаем ее легкие. Теперь мне все ясно. И что же, доктор? Абсолютно ничего серьезного. А кашель будем лечить сладким сиропом. Вот вам бутылочка, заберите ее с собой. Будете давать малышке 2 раза в день по 5 капель. Спасибо большое, доктор. Тогда мы поехали домой. Вот мы и дома, моя дорогая. Давай-ка свою сосочку выпьем сироп от кашля. Накапаем в этот стаканчик 5 капель. Вот наш сиропчик. Теперь наберем его в специальный дозатор, чтобы тебе удобнее было его выпить. Ну-ка, открывай свой ротик. Попробуй, он не горький, он сладкий. Попробуй, Дианочка, тебе еще понравится. Вот умница, вот молодец. Выпила все лекарство. Друзья, а ваши сиропы от кашля сладкие или горькие? Напишите нам об этом в комментариях. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал и переходите на наши другие видеоролики с куклами и пупсиками. Всем пока!